Кашляешь? Давно? Да пройдет. Боли в груди, слабость, недомогание, температура чуть повышена. Не обращай внимания, все так живут. Дела, работы полно, времени на себя не хватает. Некогда заняться собой. Да и так вроде бы все в порядке. Не обращай внимания, тебе ведь плевать и на себя, и на свое здоровье, и на друзей, и на близких. Плевать. Заботьтесь о здоровье, и ваш иммунитет защитит вас. Будь здоров, не кашляй.